11 самых сложных контейнерных площадок дождались ремонтов. Индивидуальный предприниматель Василий Береснев, чтобы сохранить рабочие места на своем предприятии в сложной ситуации, связанной с распространением коронавирусной инфекции, взялся за этот заказ. Несмотря на то, что основной профиль, которым занимается Василий Васильевич, это деревоперерабатывающее производство. Ждем с Новосибирска сейчас металл. Придет еще потом поликарбонат. Вот когда мы сделаем, это будет, если все нормально, то в понедельник, я думаю, что уже будет готово в понедельник. Вот эта площадка. Ровная забетонированная площадка и металлический каркас по улице Ленина уже создают впечатление ухоженности. Подъездные пути к контейнерной площадке полностью приведены в порядок. Это далеко не единственный объект на это лето. Начаты работы по Елизарьеву 28. Там огромнейшая площадка. Там мы очень долго привязываем ее к месту, потому что там оказалась под теплотрасса, под площадкой. Пришлось нам перепланировки делать, всякие с администрацией все эти вопросы решали. Но вот сегодня должны поставить окончательную точку. По улице Бажова контейнерную площадку тоже не узнать. Она находится на болотистом месте, и прежде, чем начать тут установку площадки, подъезды засыпаны щебнем. 120 тонн. Произведена отсыпка и оканавливание. Но площадка там уже залита, конструкции сварены уже. Завтра бетон уже будет, можно будет работать и вот так ставить завтра. Ждет поступления асфальта площадка на улице Володарского. Совсем скоро начнутся работы по демонтажу старой площадки на улице Революции. Место болотистое, похоже, что и здесь придется повозиться с обустройством подъездных путей и самого основания для новой контейнерной площадки, соответствующей всем санитарным требованиям. На благоустройство 11 объектов администрация города выделила более 2 миллионов рублей. На каждой из площадок будут установлены евроконтейнеры, которые в свою очередь предоставляет региональный оператор по переработке твердых бытовых отходов «Спецавтобаза». Лариса Воложанина, Владислав Бурулев, Павел Тимофеев. НТС «Ирбит».